привет! С вами снова я. И сегодня я буду снимать фотографии смешных котов. Ставьте лайки. Да. Сигнал потерян. Ты что, опять на работу? У тебя, наверное, есть другой котенок. Когда спрашиваешь кота, зачем он роняет елку. Хоть подрос совсем немножко твердо, я стою на ножках. Вы теперь моя семья, ваша радость это я. Блин, это немножко не смешно было. А меня сегодня пропесочили. Через силу, через боль просыпаюсь в 7:00. Да, наверное, в школу встает. А машину можешь собрать? А с котлетами? Это здесь писают в тапки. Дерут мебель, воруют колбасу. И все сваливают на Шарика. Я к вам. Здорово, подписывайся на канал. Кот Джеймс Кот. Вы тоже это слышали? Съешь меня? Ненависть! Блин. Не понял. Это я наглая рыжая морда? Кто дармоед, а мышей не ловит? Вспомни, когда твоего Джунгарика споймал, как ты орала. И веником. Что? Голубиная почта? Да это спам был. Кот ты, котейка. А я иду вся такая загадочная и типа его не вижу. Кстати, это видео было недавно снято видеоблогером Черный Кот. Рекомендую его канал. Он снимает иногда страшные истории, снимал, ну, может и сейчас снимает. И прикольные видео с котами. Рекомендую. Подпишись на него. Ставь лайк. Это будет точно так. А то со всеми так будет. Блин, идей не было. Кот-зай. Не могу поверить, что тебе бахрома на занавеске не нравится. А ведь я так старался. Так старался. А мыло, оказывается, невкусное. Ешкин кот. Произошла ошибка. Доктор Хаус. Он тоже верит в реинкарнацию, что ли. Ну да. Это похоже на блог 80-го левела. Кстати, это тоже снимал Черный Кот. Я реально советую вам подписаться на его канал, я его тоже смотрю. Почеши меня за ушком. Ты еще меня разбудила в 7 утра, дай подрыхнуть, заколебала. Кушать, кашу, рыбу.
Ну и что я толстый, зато я плоский. Бывало, попьешь чайку, закроешь глаза, задумаешься. Господи, как жрать охота. Ой, ты мой грозный. Да орешь, за хлебом сбегай. Буханка серого. Чё кричишь? Мелко ведь. Ну и что мелко? Вода ж ведь. Мне нравятся дожди и лужи с их параллельным миром. И это ты мне сказал? Я прибыл с миром. Да. Я здесь с миром. Да. Так провода мы еще не попробовали? Значит так, дети. Сегодня у нас математика. Кто показывайте домашнее задание? Кто не выполнил, с каждым так будет. Точненькая спинка, кривенькие ножки. Ты же не собака, ты же моя... Ты же моя бложка. Доктор Кот. Ой, Господи. Вы что, вообще офигели меня купать?